Итак, что тут по характеристикам? Пожалуй, одна из самых важных характеристик механической клавиатуры – это свитчи. Как я понял, здесь установлены свитчи от производителя клавиатуры. Называются они Gift V2. Возможно, я не угадал, поэтому исправьте меня в комментариях. В любом случае, они смазаны с завода и, как по мне, звучат довольно прикольно. АСМР в конце. Особенной ее фишкой является маленький цветной экранчик справа вверху клавиатуры. Да, на этой клавиатуре он не выполняет каких-то особых функций, просто показывает время и является индикатором батарейки и системных всяких иконок, вроде типа подключения или капслока. Ну еще забыл, сюда же можно гифки любые ставить, так это ж вообще имба. Ну слушайте, за такую цену, а она вполне себе средняя, как по мне, это очень прикольно. Так, ну вы, наверное, уже заметили эту крутилку.